Господь, пастырь мой, ни в чем я нуждаться не буду. С ним я спокоен на пастбище злачном, к водам тихим он водит меня, оживляет душу мою. Путями правыми водит меня, верный имени своему. Случись идти мне долиной темной, как смерть, не устрашусь и тогда я зла, ибо ты со мной. Твой жезл и твой посох уверенность в меня вселяют. Ты стол для меня накрываешь у врагов моих на виду, возливаешь елей на голову мою, до краев чашу мою наполняешь. Доброта и милость твоя да сопутствуют мне во всей жизни моей. И пока живу, ходить я буду в дом Господень.